В доме всегда есть чем заняться, особенно если вокруг дети и домашние любимцы. А уборка – это может быть просто, если у вас есть Nexme PD 505. Мощность 350 Вт и компактный дизайн позволяют Nexme PD 505 справляться с пылью и грязью всего за одно движение. Благодаря легкому весу и удобной конструкции вы можете добраться до любого угла. Насадки легко меняются для работы с разными поверхностями. Труднодоступные места теперь не помеха, а мощная батарея держит до 40 минут без подзарядки. Легко чистится благодаря системе быстрого доступа. С Nexme PD 505 уборка становится простой задачей, а дом всегда будет чистым и уютным. Nexme PD 505 для тех, кто ценит комфорт и время.